И доставлены новые подшипники, заполняем новой смазкой рубин и ставим обратно в мотор. Теперь забиты новой смазкой. Все, собираем. Вот такие подшипнички у нас получились. Сейчас ставим в мотор и его собираем. Вставил новые подшипники и вставляем новые хорошие сальники. Вот все установлено. Приезжайте к нам, UT Mountain Ground. Пишите, звоните. Мы все ремонтируем. Таврическая, 18.